Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас 24 января, среда. И сегодня у меня много для вас важных новостей, прежде всего из Соединенных Штатов, что касается пакета помощи для Украины, а также что касается последних новостей избирательной кампании в США, от которой зависит не только Украина, но прежде всего Соединенные Штаты и, похоже, весь мир. Но начать я хочу сегодня с одного вопроса, который меня волнует второй день. То есть испытываю чувство глубочайшей обеспокоенности. И вызвана эта обеспокоенность человеком по имени Денис Шарапов. Ну, мои украинские зрители наверняка сразу поняли, кто это такой. А жители других стран, которые слушают этот канал, я поясню, почему это мне, собственно говоря, его судьба так взволновала. Денис Шарапов – это креатура Андрея Ермака, человек, который с начала войны, агрессии России против Украины, контролирует под эгидой Ермака практически основную часть закупок оружия для вооруженных сил Украины. Это такой царь, как американцы любят это называть, в области закупок вооружений. Чрезвычайно таинственная личность, сидящая на таинственной должности, созданной ему, Андреем Ермаком, которая в этой области жизненно важная для Украины, практически никем не контролируется. То есть вот такая ситуация. Секретарша президента создала лавочку, от которой зависит само существование Украины. Все это делается под покровом строжайшей тайны. Ну, понятно, что человек на такой должности, он должен быть как-то находиться под контролем, хотя бы общественным. И тут я встречаю пару дней назад одного из своих знакомых. Он работает с правительством одной из стран НАТО, которые теснейшим образом в контакте с украинским правительством помогают, я имею в виду, это страна НАТО, ее спецслужбы помогают Украине. И сообщает мне ошеломляющую новость, что Денис Шарапов арестован, находится в СИЗО СБУ. Ему вменяется статья 111 Уголовного кодекса Украины «Госизмена». Но и по его словам, спасибо союзникам, то есть по его словам, этот арест стал возможен или произошел в результате целенаправленной, достаточно долгой операции союзников, спецслужб союзников Украины западных, которые получили неопровержимое доказательство в виде документов и представили их украинскому руководству. Причем о Денисе Шарапове, как о потенциальном агенте российских спецслужб, разговоры в украинском информпространстве идут давно. И я его неоднократно называл на этом канале. То есть это должно было произойти что-то настолько невероятное, чтобы вот так вот, то есть доказательства должны быть настолько железобетонные, ну, что просто остается руками развести. Ну, естественно, я не мог позвонить председателю СБУ и задать ему вопрос, правда ли это. Не мог позвонить также в СИЗО СБУ. Те контакты, которые у меня есть в Украине, ничего, естественно, по этому поводу не знают. Я захожу в интернет-пространство, первая проверка, естественная, и, к удивлению своему, обнаруживаю, что человек практически изъят из информационного интернет-пространства в течение последних месяцев 2. Ну вот его взяли и вырубили, как бы. До этого сообщали, ссылались, упоминали имя, и тут бум,
и исчез, как топором вырубили. Даже страничка его Министерства обороны, где он был не меньше, не более, не менее, как замминистра обороны, до создания этого агентства оборонных закупок, где он там же отвечал, не подчиняясь никакому министру обороны по этому вопросу, подчиняясь только Ермаку, он там занимался вот этой самой продажей, закупками, ну, главным образом закупками оружия. Официально, во всяком случае. Или полуофициально, поскольку это все покрыто совершенной тайной. Так вот, там страница 404, 404. Ну, нет такого. Взяли и вырубили. Ну, знаете, если человека так нормально переводят, а он же перешел вроде в агентство, руководить этим агентством, а в Минобороне, как мне говорили, сохранил должность советника. Ну, как-то так можно было написать. Переведен или перешел на должность советника. Или так убрать эту страницу, чтобы, ну, вообще нету его, как бы не было. А так вот выглядит 404, человека нет, испарился, исчез, все, нет. Ну, и мимо этого как-то так можно было бы пройти, если бы недавнее событие в Китае. Если вы помните, я вам об этом рассказывал. Внезапно исчез предыдущий министр иностранных дел Цинган. Его долго не было, потом его, значит, официально сняли. Пришло сообщение, что его заменили на другого. Затем таким же образом исчезли два заместителя командующего ракетными силами или стратегическими силами Китая. Потом и самого командующего таким образом убрали. И все ломали голову, что же это происходит такое. Там искали объяснения в каких-то интимных связях, порочащих высоких должностных этих лиц, там связанных с женщинами, других там находили вроде связь генералов находили или пытались найти связь с коррупцией. И так, в общем, все эти наблюдатели как-то прошли мимо одного малозаметного, но важного события. Практически сразу после исчезновения Цингана в Китае был принят драконовский буквально закон о шпионаже. Такого закона, как говорят, пишут сами китайцы, в стране не было последние лет 40, наверное, со времен Мао. А потом, через некоторое время, появляется сообщение, что это Russians, якобы один из замминистров иностранных дел приехал в Пекин и настучал самого товарища Си, что все эти люди, это были американские шпионы. И вот так они вот исчезли, таким образом. Но после этого я, в общем-то, вздрогнул, вспомнил все, что я знаю. Ну, не все, знаю гораздо больше, но кое-что вам сейчас скажу. Значит, в чем проблема, вот лично для меня, с Денисом Шараповым? Это ближайший бизнес-партнер Ермака. И не просто бизнес-партнер, они были в одной компашке, в которой было 3 человека. Вот их двое. Еще некий Рахамим Эммануилов. Рахамим Эммануилов – это близкий друг отца Андрея Ермака. Сам отставной, высокопоставленный офицер разведки еще Советского Союза, потом перешел на следство Российской Федерации. Он член Валдайского клуба. Знаете такую организацию? Это не просто пропагандистская платформа, хотя это важная часть деятельности этого клуба, но это центр, это крыша для вербовки агентуры среди представителей западных стран. Вот многие мои читатели пишут, удивляются иногда, это же надо, как удалось завербовать Кремлю среди высокопоставленных политиков, там, аналитиков, политических деятелей. Вот через этот клуб их приглашают на свои деньги, принимают как королей, это того, кого надо. Обрабатывают, втягивают во всевозможные финансовые операции, дают им возможность заработать. И таким образом просто тупо покупают вот свою агентуру. Некоторых из этих агентов я вам называл, в частности, Соединенных Штатов Америки, через которые потом проводят крупные ИПСО. Ну, то есть, в этом клубе с российской стороны работают, организаторы, это Кремль, спецслужбы, затем это так называемые ученые, эксперты российские, которые опять под крылом Кремля и спецслужб.
Затем сотрудники, значит, спецслужб, которые занимаются разработкой операций по вербовке и вербовкой. То есть туда попасть, это не просто надо быть вот кем-то из этой категории, но это надо иметь, то есть быть достаточно влиятельным и высокопоставленным человеком в своей сфере. Господин Эммануилов является, ну, помимо того, что он член Валдайского клуба, он также основатель Фонда развития цивилизации. Вернее, он называется «Взаимодействие цивилизации». Он его основал в 2009 году, потом, правда, он как-то его то ли закрыл, то ли он перешел на подпольные рельсы. «Взаимодействие цивилизации» фонд, он был как бы ответвлением фонда, который создал бывший ближайший соратник Путина Якунин, бывший шеф российской железной дороги, а до этого это сотрудник, он в первом главном управлении работал, в резидентуре под крышей в Нью-Йорке в 80-е годы, потом работал в СВР, и потом, значит, стал одним из ближайших соратников Путина. И вот он создал этот фонд развития цивилизации, как вот крыша глобальная для вербовки высокопоставленных иностранных политиков по всему миру. Ну, главным образом из западных стран. И на одном из этих дел он даже попался, это было в Эстонии, когда он вербовал 2 сотрудников местного парламента, предлагал деньги, они отрабатывали условия связи, это все это было под прослушкой, все это было записано. Так вот, значит, фонд развития цивилизации Якунина, а при нем был, как бы ответвление, фонд взаимодействия цивилизации, который руководил этот господин Эммануилов. Его ближайший партнер, некий профессор Силантьев, может, его мало кто знает, но личность очень и очень. Исполнительный директор, так называется контора «Всемирный русский народный собор» под крышей Русской Православной Церкви Московского патриархата. По сути дела, это крыша российских спецслужб ФСБ и СВР. Он даже от имени или в составе или на руководящей должности при Священном Синоде Российской Православной Церкви разрабатывал основы, так сказать, позиции Российской Православной Церкви в межрелигиозных отношениях. Вы знаете, какой-то уровень конторы был, я вам скажу, какой. Очень высокий. Я помню, когда я еще работал во внешней разведке, у нас целый отдел был, сотрудники которого сидели под крышей Русской Православной Церкви Московского Патриархата. Вот этим всем занимались. И вот этот Силантьев, значит, тоже оттуда. Потом он, что интересно еще из его биографии, он большой ученый в области идеологии, борьбы с терроризмом и экстремизмом, как это называется. Причем он ярый противник толерантности по отношению к тем, кого в Москве считают экстремистом, и считают, что надо с ними бороться самыми жесткими методами. В частности, это относится к Украине. Так, в 1922 году Силантьев поддержал вторжение России в Украину. Он сравнил Украину с нацистской Германией и заявил, что в Украине вектор развития задают неоязычники. То есть Украина – нацистское государство. Ближайший партнер Эммануилова, то есть Рахамима Эммануилова, который вместе с Ермаком и Шараповым, у них была собственная компания. Птенцы, оба они, из гнезда Эммануилова, то есть фактически российских спецслужб. Я не представляю, как в нормальном государстве, я не имею в виду страну, я называю государство, то есть это государственные структуры, органы, те люди, которые там работают. Так вот, я не могу себе представить, как в условиях нормального государства, особенно в условиях войны, вот эти люди могут, я имею в виду этих двух, работать на столь, и могли работать на столь ответственных должностях в украинском государстве. Это какой-то нонсенс. То есть какой-то нонсенс. То есть или они не получили клиренса, то есть допуска к секретной информации, что я вполне допускаю. Но тогда, то есть если они получили, тогда надо отдавать под суд тому
того, кто им дал этот клиренс. Потому что вот эта информация, которую я зачитал, это уже все ставит крест на этом клиренсе. В любой нормальной стране, в которой существуют органы контрразведки. Если же они не получили, тогда надо отдавать под суд или под следствие того, кто без допуска к секретной информации вот этих двух взял. Короче говоря, учитывая количество все то скандалов по поводу воровства миллиардов на миллиарды долларов из военной и другой помощи Украине, иностранной прежде всего, естественно. Учитывая все эти скандалы, все они так или иначе в последнее время были связаны именно с помощью, с деньгами на оборону, или же в последнее время даже было, последний, по-моему, скандал касался 1,5 миллиона снарядов, которые как-то так и не материализовались. Ну и вот посмотрев все это, посмотрев, что человек как китаец какой-то просто исчез, изъят из информационного пространства, провалился сквозь землю, я забеспокоился о нем. И, учитывая то, что мне сказали по поводу того, что эта операция, то есть вынуждены, не то, что сами там нашли, вскрыли и арестовали, а западные союзники настояли, то есть положили такое, от чего нельзя было отказаться. И я заволновался о судьбе господина Шарапова, потому что вот, судя по всему, он представитель этой самой пятой колонны, которую я регулярно называю, как второго самого страшного врага Украины, ее народа в этой борьбе против Кремля. Ну и он является и свидетелем. И вот эта внезапная его пропажа реально вызвала у меня глубокие опасения, потому что его теснейший контакт с Ермаком, он, естественно, знает все, что происходило. Если именно за это его и привлекают, якобы привлекают к статье по госизмене, то есть это для Ермака это сейчас самый страшный человек. Я опасаюсь за его жизнь. Я боюсь, как бы он не выпал из вертолета при транспортировке с пункта А в пункт Б или не поскользнулся на банановой корке где-нибудь там в тюремном изоляторе со смертельным исходом. Короче говоря, я считаю, что вопрос о жизни товарища Шарапова – это сейчас вопрос национальной безопасности Украины, потому что он является ключиком ко всей пятой колонии, при помощи которой ее можно и вскрыть. И самые влиятельные люди этой колонны сейчас думают, наверное, что делать. Вот так вот сразу раз, западные союзники настояли, и вдруг раз, и что-то с ним происходит. Нехорошо. Сразу нехорошо так поступать. Но со временем что-то там или серьезный, или сердечный приступ и так далее. И для Москвы это не надо, это ужасный провал, если это все правильно. Поэтому, значит, а я помню, мне еще месяца 2-3 назад представители, это уже из другого государства, очень дружественного Украине, мне говорили, имей в виду, посоветуй, если можешь, через свой канал. Тогда это касалось бывшего министра, тогда еще министра обороны Резникова. Так вот, меня порекомендовали, посоветуй через свой канал начать сушить сухари и учиться заваривать правильный чефиш. Ну и вот я все это вместе и сложил. И обращаясь к вам, дорогие друзья, поинтересуйтесь, у кого есть возможность, если вы имеете отношение к расследовательской журналистике, спросите, куда делся господин Шарапов. Если у вас есть выход на вашего конгрессмена, то есть в Америке это делается запросто, я могу поднять телефон в любой момент и позвонить в приемную своего конгрессмена и сенатора. Если у кого-то есть такая возможность в Украине, пожалуйста, исполните это. Нужно получить официальный ответ. Все ли нормально с господином Шараповым? Правда ли это? Опять-таки,
Я не ручаюсь за то, что это правда, но вопрос настолько острый, что просто промолчать было нельзя. Иначе мы потеряем господина Шарапова, а значит, мы потеряем ключик, при помощи которого мы можем вскрыть, или консервный нож, при помощи которого мы можем вскрыть банку, в которой находится пятая колонна. Поэтому вот я вам изложил эту информацию. Эта информация для размышления, но она чрезвычайно важна. Если это так произошло, ну тогда да, тогда надо повторить рекомендацию моих знакомых другим деятелям. Кстати, вот это внезапное исчезновение Шарапова совпало с еще одной удивительной историей. Вы помните, когда сняли бывшего министра обороны Леху Золотое Яйцо, шли разговоры, что его назначат послом в Великобританию. Я позвонил туда своим знакомым, спрашиваю, как вам такая идея? Они сказали, да ты что, да ни в коем случае, да он с ума сошел, да мы посчитаем это оскорблением. То есть они все понимали. Ну и не прошло это. Видимо, втихаря сказали по поводу Агремана, фиг вам, а не Агреман. Ну и тем не менее, Леха не захотел оставаться на родине. Он все-таки посчитал, что более безопасно для него находиться за границей и читать лекции. Но должен сказать, что тайны о вредоносной деятельности Резникова на посту министра обороны, тайн нет от западных союзников. И тем не менее он читает лекции. Так вот, возникает вопрос, а не Леха ли в обмен за свою безопасность стукнул что-то на своего бывшего зама, формального зама? Потому что, по сути дела, как я вам сказал, Шарапов ему не подчинялся, он подчинялся только Ермаку. Так вот, не является ли арест Шарапова с неопровержимыми доказательствами, понимаете? То есть по американским, по британским, по любым натовским стандартам неопровержимое доказательство – это, ну, надо за руки поймать, кстати, на месте преступления. Или иметь документ в качестве от неопровержимого свидетеля, который вот все это видел и сам в этом всем участвовал. То есть вопрос в том, кто первый стукнет, кто сдаст, как в мафии. Вот такая, господа, новость. То есть, если это действительно имеет место, и Шарапов за решеткой, это очень позитивное развитие, потому что меня спрашивают, а когда же там борьба начнется, когда борьба? Я вам говорил, что она никуда не денется. То есть, как мне когда-то сообщили, когда шло расследование по поводу убийства Литвиненко, они мне говорили, представители отдела по борьбе с терроризмом из Скотланд-Ярда, они говорили, мы никогда ничего не забываем. Может пройти 5, 10, 20 лет, но пока он жив, мы достанем виновного и так далее. Поэтому время все придет. Время придет. Никто не будет забыт, ничто не будет забыто. Ну, а тем временем перейдем к последним вчерашним событиям, буквально самым свежим событиям из Соединенных Штатов. К тем событиям, в которых решается судьба Соединенных Штатов и всего мира, включая Украину и Российскую Федерацию. Начнем с выборов, праймерис, вернее, штат Нью-Хэмпшир, где Трамп и Ники Хейли. Напомню, для тех, кто не знает или забыл, праймерис – это еще не выборы. Это сейчас пока республиканцы между собой соревнуются, кто из них выйдет в финал от республиканской партии в качестве ее представителя. Финал против Байдена. До этого был штат Айова. Там Трамп победил. Я вам показал, что это была такая пирова победа, слабенькая победа. То есть получилось, что за Трампа проголосовал всего МАГА. И всего он собрал, там, если так посчитать, реально из тех, кто явился, вернее, сколько он получил от общего числа зарегистрированных избирателей, там получилось несчастных 8%. Нью-Хэмпшир, его ожидали все. И прежде всего потому, что там такой расклад. В штате Нью-Хэмпшир около 1 миллиона зарегистрированных избирателей. Из них
республиканцев и демократов примерно одинаковое количество, по 300 тысяч каждая партия, итого 600, и 400 тысяч независимые. Это один из немногих штатов, где вот этих праймерис могут участвовать независимые. То есть те, которые не демократы и не республиканцы, которые выбирают в каждом конкретном случае под конкретного кандидата. Вот я, кстати, я независимый. Так вот, значит, были подозрения. И вообще считается, что исход этих выборов будет решен именно независимыми. Их много. И куда вот они качнутся, в какую сторону, вот тот и будет президентом. Что показали эти выборы? Ну, громкие за аншлаги газетам. Трамп выиграл выборы. Ну, господа, всегда надо иметь... Дьявол скрывается в маленьком, мелком шрифте, в деталях. Вот пройдемся по этим деталям. Так, по большому счету, Трамп был очень удручен результатами этих выборов, потому что они показали, во-первых, он не имеет подавляющего большинства в своей собственной партии. Вот по настоящий момент, там уже почти 100% бюллетеней обработано, за него проголосовало где-то 154 тысячи республиканцев, а их 300 тысяч. Ну, чуть-чуть меньше, там 297 примерно. Ну, то есть половина. Где-то 54, где-то процента. Вот и все. А где же независимые, которых больше в общем количестве, чем республиканцев? А вот все они ушли за Ники Хейли. То есть это произошло, он-то начал победное свое шествие в 2016 году к посту президента, выиграв голоса независимых в праймерис в Нью-Хэмпшир. Теперь их взяла Ники Хейли. Это как вот звон Набата. И не зря команда Байдена, предвыборная команда Байдена возрадовалась результатами этих выборов и сразу, значит, сказала: все, мы считаем, что Трамп выйдет в финал, мы очень рады этому, и мы его раздолбим на выборах. И у них были основания для этого, потому что если посчитать выборы по всем штатам, они были проведены предварительные оценки по всем штатам, Хейли имеет больше шансов победить Байдена, чем Трамп. А Трамп, как я вам сказал, это так, в лучшем случае 50-50, а в худшем случае я вам говорил, что он контролирует, если взять всех избирателей, всего 10%. И независимые против него. А сейчас мы пройдемся и посмотрим, кто, как и почему. Так, чтобы вы лучше понимали детали. Итак, из избирателей, из тех республиканцев, которые проголосовали за Трампа, около половины обеспокоены тем, что ему не удастся победить Байдена. Половина проголосовавших за него не верят твердо, что он может выиграть у Байдена. Почему? Потому что он слишком экстремален, экстремист. А это не перестроишь, что есть, то есть. За язык его никто не тянул сыпать этими угрозами, которые он до сих пор продолжает сыпать. То есть он слишком экстремален, а также верит 1/3 его избирателей считает, что он совершил хоть часть из тех уголовных преступлений, против которых, которыми ему выдвинули обвинения. Затем значительная часть избирателей приняла решение, за кого голосовать в течение последнего месяца. Это к тому, что ситуация нестабильна, и она меняется. И больше всего время влияет на неядерный электорат Трампа, от которого мы уже разобрались, да? Это 30-40% республиканцев и 10% вообще по стране всего. А вот тех независимых, которые решают его судьбу. Так вот, значительная их часть приняла решение, за кого голосовать за последний месяц. То есть ничего еще не решено, и все может измениться.
Так вот, независимые избиратели, которые вот приняли решение за последний месяц, поддержали Хейли с перевесом 2:1. То есть симпатии потенциальных избирателей Трампа движутся от него к его соперникам. 2:1. Затем идеология. Что касается идеологии. Чем более независимый, либеральный, нет, начнем так, чем более умеренный и либеральный избиратель, тем меньше ему нравится Трамп, и тем больше ему нравится сейчас Хейли, а когда выйдет Байден, тогда будет Байден. То есть с Трампом, как правило, ядерный электорат – это такие же экстремисты или экстремалы, как он сам, ну и те, которые ближе, так сказать, которые меньше, чем умеренные, скажем так. Образование и доходы. Опять-таки я вам говорил, что электорат Трампа – это малообразованные люди. Вот, допустим, МАГА, группировка МАГА, которая сначала ее насчитывали 40 человек, теперь где-то говорят 30 человек. Это кокус, то есть, группа. Ее возглавляет конгрессмен, к стыду моему, из моего штата, но не из моего дистрикта, избирательного округа, по имени Боб Гуд. Ну вот, значит, его дистрикт, я вам приведу пример. Кто за него проголосовал? То есть Вирджиния – это процветающий штат, по большому счету. И тут есть графство, самое богатое во всех Соединенных Штатах Америки. Но есть и медвежьи углы. Вот он оттуда. Там людей, не имеющих колледжное, то есть высшее образование, 73%. Вдумайтесь, то есть 27% только закончили колледж, 73% нет. Они закончили чего-то там, но не дошли до колледжа. Ну, во всяком случае, среднюю школу, большинство из них. Но из этих 73 12% даже школу умудрились не закончить, в то время, когда в Соединенных Штатах это обязательное образование. Как им это удалось, одному Богу известно, но силой-то их не заставишь. То есть вот откуда они, которые можно впаривать разную хрень. Они верят там в какой-то QAnon. Это непонятно кто, то ли представитель высшего разума, то ли другой цивилизации, которая откуда-то оттуда вещает, дает инструкции Трампу и через него, значит, борется с мрачным царством педофилов там и других сексуальных маньяков. Вот да, они верят в это. По этому поводу даже документальный фильм был. И вот у меня иногда зрители спрашивают, как же так, вот в Конгрессе сидят люди, у нас гибнут украинцы на полях, защищая всю Европу, западную цивилизацию. Что же они не понимают? Да среди этих дебилов, которые вот от которых я вам рассказываю, я уверен, что из них не менее половины до последнего времени слова «Украина» не слышали. И большая их часть, вот если попросишь, они даже по карте не покажут. А так, чтобы правильно показать, где реальная граница Украины, так дай бог, чтобы 5% это сделали. То есть для них, если вот рассказать, действительно, рассказать, что происходит в Украине, так они даже могут не поверить, понимаете? Вот такая вот ситуация. Вот такие избиратели, а избиратели влияют на конгрессменов, потом я вам расскажу, во что это выливается. Так вот, значит, в результате этих выборов, а как я вам сказал, ожидали ее сторонники и доноры финансовые. Я вам говорил, что из 8 крупнейших долларов 6 не вложили еще ни копейки ни в кого. А в Трампа вообще крупный бизнес не вкладывает никакой. Ни военно-промышленный комплекс, ни нефтегазовый сектор, никого, потому что человек, он как неуправляемая ракета. Сквозняк в голове, он непредсказуемым, с таким человеком, ну какой бизнес может быть большой, да? А вот из крупного бизнеса, из 8, где-то 6 до вчерашнего дня, до сегодняшнего ждали результатов этого выбора.
И там разговор был такой после штата Айова. Если она наберет 30 где-то 2%, окей, кошельки раскрываются. Она брала 44%. Так что не зря она с милой улыбкой говорила, я продолжаю борьбу. Тем более, что следующий штат – это ее родной штат, где надо полагать, что у нее должны быть неплохие результаты. Вот так ситуация, значит, среди представителей в республиканской партии. Я повторяю, что кампания Байдена, она ликовала после вот этих выборов в Нью-Хэмпшир. То есть они поняли, что независимые против Трампа, и у них есть все шансы ожидать, что дальнейшие события, которые пройдут в течение следующих месяцев, сдвинут симпатии независимых еще больше от Трампа. Я не говорю, что в сторону Байдена, ну, тут деваться некуда будет. Но главным образом будет голосовать не столько, может быть, за Байдена, сколько против Трампа. И Трамп нервничает. И он сделал недавно совсем, на днях, очень большую ошибку. Вот сколько они тянут с пакетом помощи Украине. И связали, так получилось. Хотя Белый дом был не против. И, наверное, правильно сделал, что увязал это с вопросом о южной границе, иначе бы уже давно завалили бы пакет помощи Украине, если бы он был один. Но вот я вам говорил, что Байдену придется принять ультиматум, и фактически этот ультиматум практически полностью принят. Там еще остался вот этот парол, слово, которое большинство не знает, что это, и не надо знать. Сдадут, я уверен, практически. То есть республиканцы, прежде всего маговцы, они увидели, что все, им теперь не за что обвинять демократов. А, кстати, в ходе праймерис в Нью-Хэмпшире стало ясно, что два вопроса. Всегда вот в Америке, вы знаете, главный вопрос на выборах был экономика. Теперь экономика и иммиграция, границы, это практически идет голова к голове, да, нос к носу. 34, самое главное, сказали, извините, сказали, что 34% сказали, что для них главная экономика, 31% сказали, что главная граница. Все одинаково. И этот вопрос еще возбудили в течение последних 3 месяцев сама же МАГА по инструкциям к тому же Трампа. Мол, давайте, они хотели раскрутить этот вопрос дальше в ходе предвыборной кампании против Байдена. А теперь все, вроде Белый дом согласен, говорят, давайте, хоть завтра голосуем. И Трамп делает большую ошибку. В письменном виде, в социальной сети, которую он основал, когда его выгнали из Твиттера, «Правда», как-то там называется, это «Правда». Ну, в устах Трампа слово «правда» звучит просто как насмешка или кощунственно. Он написал: «Не принимаем или нельзя принимать этот закон, этот дил, эту сделку, пакет помощи Украине в обмен на нужный для республиканцев пакет по границам. Мы его не принимаем, если только мы не получаем все». Вот это ключевое слово «все». А что такое «все»? Вот с этим «все» можно еще полгода. До президентских выборах можно вокруг него танцевать. То есть они не говорят, что такое «все». Уже все получили. А что еще все? И тут в Конгрессе произошло, вернее, начинает зреть гроздья гнева. Ну, началось с вот этого Скотта, вернее, это самое Боб Гуд, руководитель этой фракции Freedom Caucus или отмороженная там МАГА. Он начал нести какую-то ахинею, типа, что лучше вообще никакой сделки по границе, чем та, вот, которая сейчас, которая несовершенна. В чем ее несовершенство, он не говорит, Трамп еще не объяснил. Вот. Но она уже плохая, потому что, ну вот. И это привело, ну, просто вызвало дикое возмущение среди сенаторов республиканской. Такого не было. То есть раскол, он где-то раньше был, но он был подспудный такой, невидимый, тщательно его скрывали. Потому что, ну, это последнее дело, когда в партии
во время выборов, и вдруг начинается раскол. Но тут уже не выдержали все. То есть он сам, этот безумный, я имею в виду Трамп, запутался. И в идиотскую совершенно ситуацию поставил своих законодателей от республиканской партии, которые потом вот это весь бред, они должны как-то так доносить до избирателя. Но там не все же идиоты, там есть люди с высшим образованием, очень сложно. Кстати, там вот сколько было критики, что Джо, бедный Джо, у него же маразм и так далее. Сейчас лента целая крутится по Соединенным Штатам о том, что у Трампа когнитивный диссонанс. И первым об этом заявил губернатор Сунуну. И там вот приводятся примеры, как он все путает, что-то матери. Но вы помните, еще имея в виду его образование, вернее, недостаток онного, тут трудно сказать, то ли это когнитивный диссонанс, то ли просто он вот один из тех дебилов, которые за ним идут. Помните эту историю, когда он ехал на Финляндию на встречу с Путиным, будучи президентом, и только тогда он с удивлением узнал, что Финляндия – это независимое государство, которое не входит в состав Российской Федерации. Ну так вот, значит, начало проявляться вот это вовне маленький бунт, но он зреет и он усиливается. Значит, что сейчас происходит в Конгрессе? Сенат практически готов поставить на голосование вопрос о пакете помощи Украине. То есть там все считают сенаторы нормально. Главное, они считают, что это должен быть документ двупартийный, потому что однопартийный он 40 лет не проходил. 40 лет не могли. Это самая нерешаемая проблема в истории США, наверное, последнего полувека. Наконец-то возникла возможность принять действительно серьезный законопроект по вопросу, который считается первым, вторым, важнейшим для избирателей. И фактически он уже готов. Но тут республиканцы, которые вот тянули все это, требовали усилить, улучшить и углубить, как говорил Горбачев, да, эту границу. Теперь вдруг, а сколько же это будет стоить? Оказалось, что будет это стоить дополнительно 14 миллиардов долларов. Ох, а где ж мы их возьмем? Они же все выступают за сокращение бюджета. А теперь 14 миллиардов. А как же вы не думали об этом, когда требовали продолжения строительства стены и всего такого прочего? Ну ладно, то есть можно посмеяться над этим, над этой шуткой юмора. Ищут сейчас эти 14 миллиардов, но это долго не займет, потому что, ну, я вам скажу, люди просто так, ну, выражаясь дипломатическим языком, люди в состоянии возмущения, а на самом деле не в бешенстве. Видимо, к концу недели найдут эти 14 миллиардов долларов, и к концу этой недели, в начале следующей, поставят на голосование этот вопрос в Сенате, и есть все шансы, что будет принят. Опять-таки, вот таких голосов не было слышно от представителей республиканской партии. Вот один из них говорит, это Том Тиллис, то есть это, ну да, Том Тиллис, он заявил журналистам, что стратегия всегда заключается в том, чтобы собрать большинство с обеих сторон, а не раскалывать, это как это делают представители МАГА. Это тот сигнал, который мы хотим послать в Палату представителей. Наша республиканская фракция, большинство из нас поддерживает этот законопроект, сказал он, республиканец из Северной Каролины. Попытка протащить что-то иное, то, что пытается соорудить МАГА, будет напрасной тратой времени. То есть создается коалиция двупартийная, того, что так не надо Трампу. Он боится ее, как боится ее МАГА. Они проходят только и пытаются пройти только через раскол. Это его была стратегия с начала его президентства в 2016 году. А теперь
республиканцы, в значительной степени из-за его ошибок, этого дурацкого твита, который он сделал по поводу того, что все, что вы делаете под моим руководством 3 месяца, теперь это не надо. Вот она подвигла к тому, что республиканцы и демократы в Сенате создают союз. Вообще, я им должен сказать, вот умные люди здесь, с которыми мне приходится иногда общаться, глядя на тот бардак, который происходит, они приходят к мнению, что надо провести реформу. Реформа простая. Взять среднее звено республиканской и демократической партии и на их основе создать новую партию. Это будет партия здравомыслящих, умеренных людей, которые думают о стране в целом, которые понимают геополитику. И все. А вот это все крайне с правого фланга, крайне от левого. Пусть нафиг идут, создают свою какую-то партию американской ваты, или как там ее иначе назвать, и пусть они делают все, что угодно. Думаю, очень, очень интересная мысль. Если дальше так пойдет, то, я думаю, она станет очень актуальной. Но нельзя так дальше продолжать играться со страной и фактически со всем миром. То есть сенатская сделка будет принята. Дальше. Она поступает в Палату представителей. И вот это самое главное. Ситуация сейчас следующим образом. Тот законопроект, который примет Сенат, он легко пройдет в Палате представителей, если поставить его на голосование. Но это должен сделать Джонсон, спикер, а он ставит тогда на карту свои отношения с Трампом и свою должность, потому что его уже предупредил вот это мага, а там один человек может проголосовать и сказать, требую поставить на голосование вопрос о его импичменте. Демократы уже пообещали, что если поставят вопрос, то они все проголосуют за его поддержку. Ну, тогда это будет бунт, открытый бунт против Трампа. Ну, что это такое, я вам уже рассказывал. То есть сейчас решает каждый из этих конгрессменов, сейчас решает прежде всего свой вопрос. И есть вариант, господа. Я вот долго его искал, наконец-то его услышал. Что можно поставить, оказывается, вопрос на голосование, и он точно пройдет, согласно имеющимся подсчетам. Поставить на голосование в Палате представителей, минуя спикера Джонсона. Это так называемое, я вам скажу сейчас, это discharge, скажу сначала по-английски, потому что по-русски она звучит как-то так не совсем понятно. Discharge petition. Discharge – это увольнение, снятие с должности. Но в данном случае, я думаю, это, скорее всего, перевод – это обход должностного лица. Я вам объясню, что это такое. Она имеет место в парламентской процедуре Соединенных Штатов Америки. За что она была давно уже, ей много десятков лет, когда руководитель какого-то комитета сидит на законопроекте и не пускает его дальше на голосование, или в данном случае спикер сидит и не пускает на голосование, можно будет взять один отдельный вопрос, то есть Украину придется выделить из того пакета, который мусолили 3 месяца, и поставить его на голосование как петицию, вот эту discharge петиция, через голову спикера. Таким образом, и он останется на месте, не будет основания его снимать. И он не виноват будет в этом. И, как считается, то есть хватает в Палате представителей голосов для того, чтобы принять это. В чем проблема? Не то, что там смертельная проблема, но есть трудности. Трудности есть во всем в парламентской процедуре. До 1935 года, для принятия или выдвижения вот этой петиции, необходимо было набрать 135, то есть простое большинство. Простое большинство до 1935 года это было, сейчас я вам скажу, сколько, по-моему, 145 голосов. Теперь
приняли закон в 1935 году, нужно абсолютное большинство. Абсолютное большинство сейчас 218. 218. И это вот как раз порог, потому что республиканцев сейчас их где-то человек на 6, по-моему. Больше, чем демократов. И вот прямо там между ними. То есть кто-то должен от республиканцев отколоться и присоединиться к демократам для того, чтобы протолкнуть эту петицию. Но, во всяком случае, появился вариант, появилась возможность. И я думаю, что вот те результаты выборов в Нью-Хэмпшир, они показывают, что многим законодателям, у которых много независимых в избирательных округах, они должны показать, что от Трампа надо держаться подальше. Вежливо, но желательно подальше, потому что следовать его указанию, чем дальше, тем больше смерти подобно. Ну и продолжение вот этого бунта назревающего. Вы же знаете, что республиканцы замутили процесс импичмента в Палате представителей. Вернее, они приняли резолюцию о начале процедуры изучения о возможности импичмента. То есть витиеватые раньше всегда начинали импичмент по конкретному факту. Когда есть уже факт, за что его импичнуть. И потом начинали. А сейчас у них ничего нет вообще. Об этом говорят их представители, допустим, сенатор Синтия Ламис. Вот буквально вчера заявила, нету республиканцев за что подвергать импичменту и Байдена, и министра внутренней безопасности Майоркас. Поэтому однозначно Сенат уже, республиканцы Сената сообщили своим коллегам по республиканской партии в Палате представителей, типа, и не начинайте свой импичмент, потому что, опять вместо того, чтобы делом заниматься, до сих пор вы не приняли закон о бюджете на текущий, уже полгода прошло текущего финансового года, а вы не приняли закон о бюджете. Плюс полно других дел. Вы в это время будете заниматься ерундой, и мы перегружены в Сенате. Короче говоря, сказали, лучше не начинайте, потому что мы точно не утвердим. Вот такая, господа, ситуация сейчас сложилась. То есть лед тронулся, и в целом он идет, движение этого льда идет нормальным. Нормальным, не скажу, что шикарным, потому что, знаю, что происходит, читаю, что происходит в Украине. И мне, я понимаю, это крик души, типа у нас люди гибнут. Вы же понимаете, вот посмотрите, что творится. Вот такая быдломасса, которая, я вам говорю, еще раз повторю, значительная часть из них даже не знает, где Украина находится. Они верят в QAnon, а вы от них хотите, чтобы они знали, что где-то там гибнут люди. Но, тем не менее, жизнь заставит и все поставит на свои места. Тем временем позитивные новости идут с Европы. И ближайший январь-февраль миллиарды для Украины будут выделены. 20 миллиардов, которые буквально на неделе на прошлой поставили. И 50 миллиардов из фондов Евросоюза. Ну и, наконец, Турция наконец-то проголосовала. Швеция. Один шаг остался. Венгрия. Но Орбан уже пригласил премьер-министра Швеции для того, чтобы поговорить, перетереть. Перетирание, видимо, касается 11 миллиардов, за которые Орбан опять продаст свою душу. То есть утвердят за 11 миллиардов. Это будет... В прошлый раз он сходил, по-моему, в туалет за сколько там, за 22 миллиарда, да, когда принимали решение по Украине. Сейчас за 11 миллиардов он опять сходит в туалет уже в пользу Швеции. И еще один момент. Конечно, здесь не прошло мимо внимания политиков и аналитиков вообще на Западе и в Соединенных Штатах Америки по поводу нового указа Путина о создании какой-то там конторы
государственный, который будет изыскивать владение и собственность, надо полагать, и земельную собственность, территории, вплоть до Российской империи. А это значит, как это прочитали здесь, это значит, что сюда же должны будут войти и Финляндия, и Украина полностью, и, в общем, вся территория бывшего Советского Союза, включая Центральную Азию, плюс Финляндия, затем государства Балтии, затем страны так называемого Варшавского договора, ну и, скорее всего, тут не обойдешь и Аляска. Ну, что я могу сказать? Конечно, если бы это было 2 года назад, я подумал, что, бледная моль вообще сошла с ума и духарится просто, как Шариков. Но он так же, как и Трамп, совершает ошибки. То есть ничего из этого, естественно, не получит. Но он укрепляет страны Европы и последних идиотов, полезных России в Соединенные Штаты Америки, что с этой страной, то есть с этой кликой в Кремле шутить нельзя, надо обороняться и надо вооружать Украину. Поэтому он все это делает просто контрпродуктивно. Что наводит на мысль, или он сам понимает это, и просто так, вы знаете, как шпана, ножичек там из-под полы покажет, чтобы напугать прохожего. Или он действительно сошел с ума и ничего не понимает, произойдет то, что уже произошло. Финляндия раз, увеличив границы НАТО с Россией, соприкосновение на 800 миль, и теперь еще и Швеция, которая вхождение которое в НАТО превратит Балтийское море в озеро НАТО. Вот на этом, дорогие друзья, позвольте закончить этот выпуск, как обычно. Слава Украине и ее вооруженным силам! Враг будет разбит, победа будет за нами. Вам, дорогие друзья, выдержки, мужества и твердой веры в нашу неизбежную победу. До скорой встречи!